Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоївана. Зі мною на зв'язку Оракул Марія Ланг. Марія, вітаю вас. Намасте! Намасте. Ми, як завжди, обговорюємо надзвичайно актуальні теми. На жаль, всі вони пов'язані з війною, і дійсно про це хочеться говорити першим чином. Власне, хочу з вами спершу обговорити заяву Буданова, адже він прогнозує наступ Росії в напрямку Сум. Там, нагадаю, вже йде евакуація населення. Так, от Буданов він каже, що атаки росіян саме в Харківській області вони триватимуть ще 3-4 дні. А от після цього російські війська. Якраз зроблять свій наступ в напрямку Сум. Все ж таки хочу вас питати, якою буде ситуація в Сумах? Чи дійсно росіяни підуть на Сумщину? І там є зокрема два села на кордоні з Росією, це Білопілля та Ворожба, звідки евакуюють людей? Як буде там? Ситуація дуже складна і. Господин Буданов абсолютно прав в том, что готовится наступление со стороны Сум. Uh -huh. То есть на сумскую область они готовят наступление, и к большому сожалению для нас они будут применять очень нехорошее оружие. Это оружие массового поражения. Вследствие взрывов распылится какое-то вещество, которое может принести смерть. Всему живому, кто будет, что будет в округе, то есть, они э, планируют применение этого оружия непосредственно на сумском направлении. Давайте я посмотрю конкретно эти два села, про которые вы мне сказали. Еще раз назовите их mm -hmm. название. Да, да, Белопилья Бил... та ворожба. Вы знаете, эвакуация населения, естественно, идет, и, вероятно, это абсолютно правильно, но дело в том, что они будут идти еще с какого-то направления. Не эти два села будут задействованы. Давайте посмотрим еще что-то. Давайте я сейчас открою карту Сумской области. И мы как раз побачим, что у нас есть на кордоне. раз секунду. Что касается нас... Харьковского направления. Ага. На Харьковском направлении ситуация очень сложная, но она стабилизируется очень скоро. Давайте посмотрим в Овчанск. Давайте, давайте. В На настоящий момент практически он оккупирован. Да, ну вот смотрите, оккупация Бовчанска она произошла вследствие очень, эм, так скажем, ошибок. Ведь у нас май ⁇ это месяц кармы. По моему ведическому календарю весь май будет нам демонстрировать все наши ошибки из прошлого, все наши непройденные экзамены, все наши непройденные и невыученные уроки. И мы опять сталкиваемся с тем, что началось наступление и прорвалась оборона. Так вот, что касается Вовчанска, тут абсолютная точная карта выпадает Будхи. Будхи — это карта кармы. Это говорит о том, что именно на этом направлении на этой территории не были подготовлены укрепления, не, был, не была эта территория подготовлена к наступлению врага, Тобто тут повністю ошибка тих людей, які займалися обороною на цьому направлені. На жаль, на жаль, дуже прикро це чути, і дуже прикро, що саме так все складається. Я ось відкрила карту Сумської області, якщо повертатися до попереднього питання нашого. І якщо ми говорили про Білопілля, то це з одного боку, то ось є такий населений пункт, як середина Буда. А можливо, вони підуть звідти, бо це все так само кордон з Росією. Ані попитаються пойти з сторони Буди. Понімаєте, яка у них тактика? Пріжджім куди йти, вони починають масіровано атакувати. оружием с воздуха. Угу. И это самое опасное в настоящий момент. Даже не оккупация, а то, что просто они стирают с лица земли населенные пункты. Поэтому, что касается Буды, смотрите, тут выпадает карта пада от перевернутой позиции. То есть это говорит, что они попытаются продвинуться, но многие далеко не пойдут. То есть будут, понесут они огромные потери. Все это наступление на Сумском направлении закончится только одним. Большими потерями со стороны России и большими потерями со стороны Украины. Никто никуда далеко не продвинется. Сумы находятся в безопасности, Харьков находится в относительной безопасности, но Харьков будет продолжать обстреливать очень жестоко. До речі, зараз якраз в мережі ходять чутки, що взагалі у Харкова одна доля і одна місія для росіян стосовно цього міста. Це просто стерти його з лиця землі. Все ж таки, е якщо ми говоримо про руйнації, наскільки сильними вони будуть? <кій> очень сильное разрушение жилого сектора, то есть мест, именно где проживают люди. То есть это спальные районы. Спальные районы, центр города, то есть там будут серьезные разрушения. Друзі, ми проінформовані, а отже, озброєні, я вважаю, що це найголовніше, і власне кожен з нас може зробити висновки і попіклуватися за те, аби бути в безпеці і забезпечити собі цю безпеку, якщо у вас є змога, будь ласка, евакуюйтеся та бережіть себе та своє життя. У нас є, звісно, болюча тема. Ми її трошки затронули. Це якраз захисні споруди на Харківщині. Виділені гроші були наразі, як пишуть деякі військові, вони відсутні, ці споруди. Давайте так: чи дійсно ці кошти влада Харківщини просто-напросто вкрала? Чи все ж таки існує думка, що лінія оборони дуже близько до ворога? їй було просто неможливо обставити. Бо всі ці пункти були прострілювані артилерією, зокрема. Тобто ці лінії оборони трохи далі. Ну, звісно, йшло розкрадання активів, я не знаю, що там передавали деньги. материалы, то есть вы знаете вообще на самом деле тут присутствует саботаж момент саботажа угу. не сколько даже основная цель украсть, а сколько смотрите тут карты выпадают, как будто они тупо зарывали что-то в землю, то есть зарытые в землю возможности, то есть просто не выполнялись приказы или выполнялись не на сто процентов соответственно и деньги кто-то присвоил ресурс и спрятал его тоже как грубо говоря зарыл в землю даже не в банк положил а где-то в тайник какой-то спрятал деньги ну что-то ценное понимаете то есть тут речь идет о том что действительно будут следствия будут заведены дела и даже посадят определенных лиц, и они будут лишены возможности свободно двигаться. То есть ждет ряд уголовных дел людей, которые это направление, как сказать, возглавляли с военной точки зрения, которые были ответственны за строительство укреплений и так далее. Нема пристойних сил, аби описати все це, тому що в часи війни, здається, треба консолідовуватися і єднатися, а ми маємо ось такі випадки розграбування. До Вовчанську повертаючись, дійсно бої дійсно страшна ситуація. Люди в шоці і обстріли щоденні і щогодинні, можна так сказати. Що буде з цим містом? Чи вистоїть в чи будет захоплене россиянами. Оно будет оккупировано, и практически оно будет нежилым долгое время. Очень много зданий сгорит. То есть вследствие обстрелов, то есть просто это пожары или умысленные поджоги, что-то они будут сжигать. То есть очень многое погибнет в огне. Жах. Практически в настоящий момент обозначается смерть населенного пункта. То есть этот пункт будет уничтожен как место, где можно проживать. То есть в дальнейшем там надо будет все отстраивать заново. То есть его действительно сотрут с лица земли. Так само, як Бахмут та Авдіївко, так? Страшне, що коїться. Хочу ще запитати про наступ ворога. Він е, був анонсований, окрім того, нашими спецпризначенцями Володимиром Зеленським. Е, чи може він стати провальним для України? Тобто, наступ ворога е, буде провальний для ворога, чи все ж таки саме ми зазнаємо найбільших втрат. Он будет провальный для ворога, потому что очень огромные э, потери понесет именно враг, и потери как живой силы, так и техники, так и оружия. То есть слишком много поставлено на карту, а если посмотреть на весах, что завоевано, ну завоевано несколько населенных пунктов, но не, не имеет никакого факту значения. Там плюс-минус туда-сюда 20 километров, это разницы в общем в целом на фронте и на стремлении там кого-то победить абсолютно нет. Это просто идет, скажем так, уничтожение собственной силы. Поэтому война зашла уже в бессмысленный тупик, когда просто идет уничтожение людей и мирного населения, и военных с обеих сторон, но это не приводит ни к чему. То есть сейчас, в настоящий момент, даже то, что они оккупируют еще несколько сел, угу. это никакого значения в войне или даже в переговорном процессе. Даже в переговорном процессе это играть не будет. Тут хочется спросить, а что же будет играть вырешальное значение, чтобы война закончилась або хотя бы начались переговоры? Переговоры, безусловно, начнутся в середине июня. Дело в том, что решающим значением для того, чтобы эта война пришла в замороженный конфликт, имеется важным состояние внутри России. Угу. Абсолютно не состояние на фронте. Ситуация внутри России настолько сложная в настоящий момент, и там практически все готово к военному перевороту, что это а, уже война отошла на второй план. То те, що зараз відбувається в Росії, для них внутрі становиться важні, ніж продовження війни з Україною. А якщо ми говоримо про процеси, які йдуть в Росії, багато ж з яких ми 100% не бачимо. Тобто вони поки що приховані від нашого ока. Коли ми дізнаємося про це? Коли будуть оці ці перші дзвіночки про те, що там все дуже і дуже погано, все це буде проявлятися в тіні юня місяця. І этот переворот, який готується, он нас летом літом в Росії. Будемо чекати з нетерпінням. Я б додала. Хочу ще запитати вас за запорізький напрямок. Все ж таки, існує багато версій, теорій, про одні наступи. У нас говорять, про інші тільки здогадуються або фантазують про те, що буде на запорізькому напрямку, чи піде ворог саме у такий масований наступ, як ми бачимо на Харківщині. Не смогут они пойти в наступление на Запросском направлении, поскольку причиной будет вода, uh -huh. будет как какая-то проблема очередная от воды, и это не позволит им двигаться, не позволит реализовывать их план. Что касается такого города, как <coughs> Мелитополь, Угу. Большому сожалению, пока он еще будет долго под оккупацией, пока не выходит по раскладу, что он возвращается к нам. А вот ситуация с Бердянском гораздо лучше. И поэтому у меня есть большие надежды, что все-таки Украине удастся вернуть Бердянск. І навіть похоже, що Бердянськ буде вирощує з допомогою не військових действий, а сколько з допомогою переговорного процесу. Тобто ці переговори, які почнуться в юні місяці, вони дозволять переговорному процесі все-таки Україні повернути некоторую частиною своїх територій, будемо на це дуже сильно сподіватися, тому що звісно, хочеться повернути всі наші території, бо Україна має бути єдиною. І вільною, перш за все, і без росіян на нашій території. Проте будемо чекати, хоч хоч якихось добрих звісток. ви сказали про воду, про те, що не зможуть росіяни просунутися? Це пов'язано якось з Дніпро ГЕС, чи все ж таки це якраз історія про морські води. Дело в том, что есть две, два события, которые должны реализоваться в ближайшее время. Это то, что должен рухнуть Крымский мост. Угу. И второе, что россияне планируют все-таки подрыв одной из гидроэлектростанций. То есть они этой идеи, от этой идеи полностью не отказались. Давайте посмотрим, какие проблемы могут быть от воды морской. Может быть, это что-то природное. Очень похоже, что может быть какое-то природное выпадение осадков, которое затопит какую-то территорию. Не вследствие подрыва, а вследствие природной катастрофы. Ну, например, там ливень прошел, или еще что-то произошло. То есть какая-то природная аномалия может вызвать затопление участка Территории. Из-за этого это все как бы смешает планы противника. Что касается еще раз, Крымского моста, тут вопрос с ним решен, и никакие переговоры за кулисные не могут этот мост сохранить. То есть, как бы ни пытались россияне воздействовать различными способами. Но судьба этого моста она уже решена, это действительно, он будет уничтожен. Что касается ситуации на Днепрогресс или на другой какой-то станции, где могут россияне осуществить подрыв. Пока, пока ситуация находится в подвешенном состоянии и не могу сказать однозначно, что им удастся это осуществить, больше даже похоже на то, что им придется отказаться от этой затеи. И на це ми також будемо сподіватися, тому що ще одного підриву гідроелектростанції і взагалі якоїсь греблі ми просто не витримаємо. А я хочу повернутися до Кримського мосту. Ви сказали, що його доля вже вирішена, але в мережі з'явилася інформація про те, що росіяни майже не користуються цим мостом у військових цілях. Тобто, вже майже не ходять там у ці вантажні потяги, які везуть озброєння. Вони користуються сухопутними територіями, які захопили в Україні. Все ж таки, підрив Кримського мосту, знищення Кримського мосту. чи Допоможе воно нам вести війну чи матиме якийсь значний ефект на те, на ті самі доставки? Можливо, по тому кримському мосту не знаю щось інше перевозиться. Вот именно уничтожение Крымского моста достаточно серьезный козырь в переговорном процессе. Ага. И в дальнейшем, так как Украина все-таки планирует наступательные действия на Херсонском направлении, то уничтожение этого моста, оно крайне необходимо для того, чтобы подорвать, скажем так, моральный дух противника, ага. потому что это как символ, который должен быть уничтожен. Также это достаточно весомый козырь в переговорах, поскольку оружие, которое способно разрушить этот мост, оно способно нанести и другие серьезные последствия на территории Российской Федерации. Поэтому это будет очень серьезный козырь в переговорах. Зразумела вас. Спасибо. И за Донеччину еще хочу спросить, потому что там... Росіяни все так само присутні, всі все так само хочуть захопити повністю Донецьку область. Чи вдасться ворогу просунутися до Слав'янська на Донеччині? Давайте посмотрим два города, про які я постійно спрашують Це Краматорськ і Славянськ. Давайте судьба цих гарадов. В ближайшее время Краматорск ждут, обстрелы. Этот город будет подвергаться обстрелам, и люди могут получить там ранения и разрушения. Пока не вижу я, так скажем, смертей, но ранения и разрушения в ближайшее время там могут произойти, поскольку планируется серьезный обстрел. Далее, что касается Славянска. Со Славянском ситуация гораздо хуже. Но под оккупацией я его не вижу. В славянске очень важно, что там будет смена руководства города, оно с чем-то не справляется. Или военное руководство, то есть те люди, которые руководят на местах uh -huh. и тут и отсюда идут тоже проблемы то есть очень много проблем возникает из-за неправильного поведения и принятия решений тех людей которые там находятся на местах но в целом это не должно привести к оккупации славянска Зараз до речі, у багатьох існує думка, що на сьогодні влада домовляється про мир, але на певних умовах саме про те, що захоплені території, зокрема в наступі, який триває зараз, залишиться ворого. Чи можливий саме такий поворот подій? Іменно такий поворот подій і буде. То есть это будет не победа, это не будет не окончание войны, это будет действительно заморозка конфликта, когда практически все останутся на своих местах, на своих территориях, которые они захватили. При этом в переговорном процессе есть вероятность все-таки, через переговоры, идя на уступки, Россия может отдать какие-то населенные пункты. Вот, например, речь шла о, о, о ряде городов и на территории Запорожской области, и на территории Харьковской. То есть в том числе вот линия, где сейчас они провели вот это наступление, вы знаете, это может быть такая вообще первая победа, что закончится тем, что им придется отступить. И они, потратив огромное количество сил, техники и получив большие так сказать, с одной стороны, им казалось, что это их успех, но это все обернется для них не успехом, потому что им придется отступить с этих территорий вследствие переговорного процесса. Как видим, Россия не шкодует своих людей кидать на не штурмы, поэтому, власне, и отримують они саме такой результат. Хочу еще с вами обговорить Перепризначення, перекадровку, гра шашками на болотах, адже путін нещодавно призначив Патрушева своїм помічником. Давайте загалом пройдемося. Які в них стосунки з Патрушевим у Путіна і чому власне Шойгу став секретарем Радбезу, і як це може вплинути в загальному плані на нашу війну? Ось така перестановка. Еще раз хочу повторить, что российская власть, внутри которой два клана борются за влияние и за удержание этой власти, они сейчас озабочены внутренними процессами. И война для них уже отошла на второй план. Поэтому все, что происходит, говорит о том, что клан, в котором находится Шойгу, он набрал силы. Поскольку Шойгу смог сформировать, будучи на, занимая пост министра обороны. Он смог создать свою армию, он смог накопить свое оружие, он смог создать свою, так сказать, крепость своей обороны. И то, что он сейчас стал во главе ФСБ, это говорит только об одном, что его позиции достаточно мощны. Что же касается Патрушева? Патрушев Патрушева находится в другом плане, и его потихонечку каналы ему перекрывают, воздух перекрывает, энергию перекрывают. То есть сейчас он находится не в лучшем положении. То, что ему дали пост помощника несуществующего Путина, это просто ну, как определенная картинка. Но на самом деле внутри там горят нешуточные страсти и нешуточная война. И никто не согласен с тем положением дел, в котором он оказался. Поэтому то, что сейчас назревает в России, оно, скажем так, перебьет их внимание на войну. То есть война, она будет как-то идти вот сама по себе. И, в принципе, США уже придумали схему, по которой они могут сделать предложение России, от которого невозможно отказаться. То есть, по сути, взять Россию в определенные тиски, при которых она готова будет подписать документы, возможно, даже по отступлению в некоторых городах и также по заморозке этого конфликта. Будемо дуже на це чекати, адже звучить дійсно обнадійливо. Тому побачимо, що буде в майбутньому. Марія, я вам дуже вдячна за ваші прогнози за цю розмову. Мені було надзвичайно приємно з вами поспілкуватися. Друзі, від вас, як завжди, ми чекаємо пальців догори, коментарів. Можете писати свої, свої запитання. Також підписуйтесь на наші канали, на наші соцмережі, на соцмережі та канал Марії. Ну і, звісно, тисніть дзвіночок, бо далі тільки більше. Еще бережіть себя и донайте на ЗСУ. Намасте Мария. Намасте.